Всем привет, дорогие друзья, с вами Сергей Граффити. И сегодня мы будем делать обзор на вертолет. Вот от него пульт лежит. А вон сам он заряжается. Какие-то шипы на потешном столбе висят. Тут нечего ловить, не задерживай беглый взгляд. Ты лучше посмотри, как там реет победный стяг. Веселый кинофильм, просто великолепно снят. Тут лести нет, как пятна на белой стене. А если видишь бедность и гнев, то дело в тебе. Тело в тепле, мы сильнее, целостнее. Винить систему стало теперь уделом свиней. У таких прицел на спине. Ну уже начни с себя, докажи, что ты не свинья. Укажи, кто змея, накажи за себя, за других община, семья, за тебя земляк, отомсти, стемнишь мужчиной себя. Вперед, селенки в кулак, веревку берем на приговоренных, трепен народ во всю глотку орет, эшафот и мешок, неизбежный победой стяг. Какие-то шуты на потешном столбе висят. Горький дым, чей-то полигон, сколько от балды в этом ущелье полегло. Нам никогда не будет места, тут помни, братан. Горгород, дом, ну капкан. Ее мафака баунс, не думай о плохом. Ты все это впитал, как наркоту и с молоком. И ты вернешься, даже если стал полным карман. Горгород, дом, ну капкан. На небе дым, под ним бетон. Я бы уплыл, домой бетон. Я бы уплыл, и далеко. Мой витринный маякон. Твой город это быть, и фильетон. Я бы уплыл, но там не то. И ты походу по полной попал. Горгород, дом, ну капкан. Нелепые лохи недовольны всегда и всем. По кухням непрерывно идет череда бесед. Очкарик черняет нас всех под чай и десерт. А значит получает извне на чай себе. Пора про них рассказать, ибо рак проник повсюду, отравляя родник. Рукава в крови, врага боготворит и врата боготворил. И всякий, кто хает мир, подозрительно грамотно говорит. Провокаторы, главари, будь начеку, почуяв недуга не принесут. Бегут к твоему очагу, бунт, войну и чуму. Смуту пули мы так негодуем, но умников не линчуем. А почему? Вперед, селенки в кулак, веревку берем на приговоренных. Трепьё, народ во всю глотку орет, эшафот и мешок. Замолчит череда бесед. Нелепые лохи недовольны всегда и все. Горький дым, чей-то полигон. Сколько от балды в этом ущелье полегло. Нам никогда не будет места, тут помни, братан. Горгород, дом, ну капкан. Эйо, мафака, баунс, не думай о плохом. Ты все это впитал, как наркоту и с молоком. И ты вернешься, даже если стал полным карман. Горгород, дом, ну капкан. На небе дым, под ним бетон. Ты бы уплыл, домой бетон. Ты бы уплыл, недалеко. Мимо витрин, мимо икон. Твой город это быть, и фильетон. Ты бы уплыл, но там не то. И ты походу по полной попал. Горгород, дом, ну капкан. Эй, you motherfucker, bounce. Во-первых, спасибо, что ты сидел с дневником. Серьезно. Второе, прочитала... Тихо! Все Нет! круто, конечно, но тебе не кажется, что ты за 2 дня как-то нереально подтизировался? Я тебя не знала, если честно. Я, конечно, понимаю, что ты теперь делишь с Алисой постель, но не обязательно же делить друзей и мировоззрение. Тем более, что мы до сих пор не знаем, кто она такая. Я начинаю сильно за тебя переживать. Помощь! Стой! Ребята, я, конечно, хотела снять впервые, но у меня не получилось. Специально программу, чтобы снять, как я играл и в геометрию Dash, потому что я... Стой, я потише делаю. Как играл в геометрию Dash только на компьютере. Но ничего этого не получилось. Стой! Бери руки! Поэтому я хочу снять на планшету свои. Наверное, все уже. Два
подними. Она как муха летает. Почти посадил в дом. Стой. Вот ей, наверное, хватит, чтобы посадить в дом. Сюда кидать. Да. Ой! Я закинул себе на кровать, сейчас попробую все. Блин, он зацепился за этот еле. Не пол... Да. Блин, Ты съел его. Он встал, просто ты не можешь лететь. ну на этом видео, наверное, нет, это не кончится, это видео не помню. Так а я... Блин. Да, Помочь?